У вівторок, 9 вересня, гостями Динамо знову стали учасники турнірів християнської футбольної ліги. Цього дня у конференц-залі стадіону Лобановського організатори змагань підводили підсумки сезону та нагороджували переможців. Фан-клуб Динамо з радістю допоміг своїм давнім партнерам облаштувати цю подію так, щоб вона пройшла як найкраще. Нагороди переможцям, крім представників ХФЛ Артема Кондрашова та Сергія Ларіонова, вручали президент фан-клубу Сергій Михайленко та легенда Динамо Володимир Мунтян. Сступне слово Володимир Федорович розпочав сумного. Волынное в вшанувал память Валентина Балькевича и Андрея Баля. Искренне говорю, я к вам с удовольствием пришел, чтобы с вами отметить вот этот праздник, праздник подведения итогов, который вы за этот сезон провели. Ну и в то же время в какой-то степени поделиться впечатлением, которое мы буквально недавно пережили вместе с вами. Вы все знаете... Какие, какую динамовскую семью нашу постигло горе. Буквально вчера мы отмечали 40 дней Валентину Белькевичу. В следующей неделе у нас будет 40 дней Андрею Бали. Вы знаете, я хотел бы вечер начать с того, чтобы почтить память минуты молчания, подняться. Вы знаете, очень приятно вот снова с вами встречаться. Очень такая у нас уже получилась хорошая традиция. Артем, когда на прошлой неделе позвонил, и вот мы снова начали общаться, и он говорит, давай снова вот встретимся на стадионе «Динамо», проведем награждение. Мне настолько было, я настолько был рад этому звонку, потому что вот мы вспоминали прошлый год, как проходило, был тоже Владимир Федорович, был Александр Анатольевич, Артем, Сережа, наверное, многие из вас были, я не знаю, были кто-то из прошлом году, нет? Ну, если не были, то только это хорошо, значит, в футболе проходит ротация, значит, в футбол приходят новые люди, значит, футбол развивается. И что, я хочу что вам от себя сказать, от футбольного клуба, что играйте в футбол, Баліється за футбольний клуб «Динамо Київ клуб вам окаже посильну допомогу. Після підведення підсумків від організаторів розпочалося нагородження. Крім кубків і медалей для переможців, всі учасники отримали подарунки від фан-клубу, клубні журнали і постери, а також квитки на найближчий домашній матч Динамо проти Луцької «Волині».